Чуваки, вы тоже слышали? Чжунли храпит так, будто буря разыгралась. Да ладно. Я думал, это какой-то новый монстр напал на Риюэ. Кто-то сказал, что это новая техника медитации. Храп-терапия? Ага. Эй, я просто погружаюсь в глубокий дзен. Не мешайте. Ой, а я думала, что это киты поют. Ну, учём я даже храп благородный. Какой кайф, а? Благородный. Я почти оглохла от этой благородности. Да уж, даже я не ожидала такого мощного баса. Может, это последствия какого-то древнего ритуала? Или просто много тофу на ночь? Да чё там ритуалы? Чжунли, тебе бы к доктору, что ли? Доктор скажет, что Тейват просто не готов к такому могучему храпу. Но вот, опять я виноват. Может, мне на гору драконий шип спать уходить. Лучше в море. Там хотя бы акулам будет весело. В конце концов, кто-то должен защищать наши уши. Чур не я. Ну и дела, что дальше? Может, в следующий раз он начнет громко петь во сне.